Привет! Мы на канале Мистер Макс. Мистер Макс, что ты сегодня будешь делать? Пиво открывать. Макс будет открывать пиво после того, как его все взболтали. Ну-ка дай сюда. Папка тоже смотрит. Пиздец тебе! Эй, не ругайся, у нас тут детский канал. Давай. Мудила. Мистер Макс открывает банку, которую взболтали трое. О, мистер Макс. Как у тебя это получилось? Давайте следующий. Давай еще.